Так начинается самостоятельная жизнь крошечных личинок пеледи. Почти 1,5 миллиона их отправляют в прямом смысле слова в свободное плавание. Сюда, в специальных мешках-контейнерах, их привезли с Чернышевского рыбоводного завода, пока единственного в Якутии, где выращивают сиговые породы рыб. В 2011 году в компании «Алроса» решили, нужно восстанавливать популяцию промысловых пород рыб. Тогда же по заказу алмазной компании на рыбоводном заводе и начали выращивать личинок, чтобы затем выпускать их в естественную среду обитания. Денег на это не жалели. Каждый год в «Алроса» на зарыбление выделяли по 3 миллиона рублей, а с 2019-го эту цифру утроили. Компания «Алроса» является единственным юридическим лицом-недропользователем на территории Республики Саха-Якутия, которая проводит данные мероприятия в рамках комплексной программы по мероприятию по охране окружающей среды, согласованной с Министерством охраны природы, и за счет собственных средств и добровольной инициативы. Интересный факт. Самостоятельно зарыблять водоемы по закону запрещено. Для этого требуется все согласовывать с Росрыболовством. Что в «Алроса» и сделали. Заключили договор на исследование, сколько личинок уже других пород рыб алмазная компания сможет выпустить в будущем. Поэтому в следующем году мы надеемся и планируем, что данные мероприятия будут проведены на реках Вилюй, на реке Марха, и такими водными биоресурсами более ценными, не только сиговыми, как чир, осетр. Итоги этой кропотливой ежегодной работы постоянно мониторят, и результаты есть. У нас в Вилюйском водохранилище по пеледи с прошлого года квоту вылова увеличили буквально на 12 тонн. То есть было около 10 тонн, сейчас 21 тонна ежегодный вылов. По статистике, из миллиона выпущенных личинок до взрослого состояния доживут лишь 0,02%. Но и этого, по словам экологов, хватит, чтобы поддерживать популяцию рыб. Руслан Фаткулин, Алексей Меркулин, телеканал «Алмазный край».